Камин или печь? Красиво или практично? Помните, красивое направо, умное налево. А что если совместить? Мы разрушаем стереотипы. Знакомьтесь, Каминопечь 24. Устройство, которое воплотит в жизнь все ваши мечты и желания. Каминопечь работает по уникальному в своем роде принципу накапливания тепла, сохраняя не только температуру в вашем доме 24 часа, но и сэкономит ваши финансы в 2-3 раза. Независимость, безопасность и компактность – это не только преимущество, а в первую очередь это ваше время, спокойствие и комфорт. Немного приятной математики. Разница в стоимости с обычным камином всего лишь 10%, а эффективность в 20 раз. Результат очевиден. И, конечно, мы не забыли о красоте. Каминопечь 24 только подчеркнет ваш интерьер, добавив в него изюминку. Станьте архитектором своих желаний, подобрав каминопечь по размеру, весу и принципу действия. Дача, стандарт, Air. Сделайте свой дом особенным, а комнату – излюбленным местом для проведения свободного времени с семьей. Каминопечь 24 не только позволит приготовить вкусный ужин, но и наслаждаться вечным, тем, как горит огонь. Всего 8-10 дней установки любой модификации, и взамен вы получаете почти 10 тысяч дней тепла, уюта и комфорта в вашем доме. Каминопечь. Из современного камина мы смогли максимум извлечь.